Вчера был назначен новый министр финансов Юрий Колобов. Его считают человеком близким к президенту Виктору Федоровичу Янковичу. И мы встретились с Игорем Ивановичем Уманским, экс-руководителем Министерства финансов, для того, чтобы обсудить эту тему. Ну, Игорь Иванович, в первую очередь вопрос насчет кандидатуры. Как вы считаете, Колобов – это профессиональный человек, который справится со своими обязанностями? Колобов – известный финансист, и профессионализм его в этой сфере лично у меня сомнений не вызывает. Другой вопрос, что опыта и знаний в фискальной сфере у него нет, и равно как и опыта работы в госаппарате. То есть его опыт – это опыт работы в Национальном банке и до этого в коммерческих структурах, в коммерческих банках? В коммерческих, в основном государственных тех же банках, но все же опыта, повторюсь, работы на государственной службе, понимания, как работает эта система, я думаю, у него недостаточный, и, безусловно, в этом отношении ему будет крайне непросто. В таком случае, возможно, он все-таки будет выполнять такую роль технической фигуры, то есть человек, который не принимает решений? Министр финансов – человек, который обязан принимать решения. В том числе и в бюджетном кодексе полномочия министра финансов выписаны напрямую, и принимать решение, ставить подписи, он будет даже больше, чем премьер-министр. Но подпадать под конкретное влияние премьер-министра либо президента, как вы считаете, он будет, либо все-таки он будет принимать независимое решение? Я думаю, что с учетом истории отношений скорее всего, он будет ориентироваться на президента. Угу. Есть, таким образом, президент, ну, мы традиционно сталкиваемся с этим, когда президент пытается влиять на кабинет министров в обход премьер-министра. У нас это было при разных президентах, при разных премьер-министрах. Сейчас мы видим ситуацию такая же. К сожалению, да. К сожалению, мы видим ситуацию, при которой функции и возможности премьер-министра действующего сегодня сведены, скорее всего, представительским. Как вы могли бы еще прокомментировать вот, ситуацию с, с преемником Колобова? То есть Хорошковский был министром финансов буквально ну, с очень короткий промежуток времени. Что это вообще было? Когда его еще назначали, если не ошибаюсь, моим подсчетом он был 13-м руководителем Министерства финансов. Это число воздействовало на магию этой должности. В конечном итоге министром он не пробовал даже месяц. Ну а почему так? Как, как это можно объяснить? Я думаю, что объяснение банально в кадровом голоде властной команды. И э, те решения, которые принимаются, они принимаются в режиме жесточайшего дефицита людей, способных выполнять или иные функции на высоком уровне. Но в таком случае действительно возникают опасения, когда у нас есть кадровый голод. У нас есть ну, объективно не очень хорошая ситуация. Вопрос о дефолте сам собой возникает. То есть мы видим в СМИ, там, в комментариях, в блогах, люди эту тему обсуждают. Вот как ваше экспертное мнение на этот счет? Насколько вероятен дефолт? Ситуация очень сложная. Оценки подобные и обсуждения пошли в первую очередь после заявлений Бумберга относительно того, что Украина заняла второе место по рейтингу по вероятности дефолта после Греции. Ситуация очень непростая. Внешние рынки нам закрыты. Сотрудничество с МВФ закрыто, независимо от того, поднимет Украина тарифы на газ для населения, либо не подымет. Я думаю, в том числе по дипломатическим каналам достаточно четко прозвучало, что Программа продлена при действующей политике не будет. Внутренний рынок, вы видите, тоже практически мертвый. В последнее время, в лучшем случае, Минфин может разместить трехмесячные бумаги, чего я не помню за всю историю независимости, чтобы настолько короткий инструмент, в принципе, имитировался. И объем этого размещения ну, смешные. То есть какое-то латание дыр такое локальное, да? Латание дыр, и, безусловно, в этой ситуации вопрос обслуживания долга, он будет достаточно актуален. С учетом того, что бюджет принимался еще в декабре месяц, тот объем долга, который был утвержден, он не предусматривал целый ряд вещей, которые произошли и которые необходимо будет закрывать в этом году. Речь идет и про те же 2 миллиарда ВТБ долларов, Которая предполагалась... Вот такой вечный кредит какой-то, да? Он как-то продлевается и продлевается. Да. Ну, это кредит, который выдавался на полгода. Опять же, беспрецедентная э -э, такая была сделка э -э, с правом три раза его продлить. Последний третий раз Украина воспользовалась своим правом. Такого права больше нет. И его нужно будет либо гасить в июне, э -э, либо договариваться с ВТБ о рефинансировании. Ну, в любом случае, даже если его рефинансировать, погасить его нужно. А это 16 миллиардов гривен по сегодняшнему курсу. Плюс те заимствования, которые были сделаны в декабре, это порядка 5,2 миллиарда гривен. Причем все они были краткосрочными до года. Как следствие, гасить их надо в этом году. Да, ситуация незавидная. Но ну, это мы еще не упомянули здесь о банальном выполнении бюджета, который тоже у нас, как правило, под вопросом. Не считая долга, да, вот ну, сама по себе доходная часть у нас, как правило, бывает завышенной. То есть объявляют какие-то более желаемые цифры, чем они есть. Вот, э, в таком случае вот, ну, разные примеры есть, как разные страны выходят. То есть есть выход такой, как действительно масштабное сокращение бюджета. Вот мы видим там такие страны, как Греция, там это действительно поставлено на какую-то как национальную идею, там нужно это делать, иначе там будет дефолт. Вот насколько в Украине это приемлемо, когда у нас и так, собственно говоря, социальные выплаты не слишком щедрые. Выплаты действительно не слишком щедрые, но ситуация настолько сложная, что... Я думаю, у не будет выхода иного, кроме как сокращать расходы. А выборы, которые на носу? А, вопрос же не в том, что сокращать обязательно нужно те выплаты, которые идут а, наиболее бедным людям. Нужно начинать сокращать себя. Ну, то есть, вот, грубо говоря, там, если так пройтись по статьям бюджета, там очень много интересных моментов. То есть, ну, не считая, там, конечно, затрат на аппарат, которые действительно иногда ну, вызывают вопросы. Но, кроме того, есть огромная статья, это разного рода дотации разным предприятиям, государственной собственности, де-юре, но де-факто, которые имеют своих хозяев, которые, я так понимаю, на этом зарабатывают неплохо. То есть мы видим эти дотации тем же угольным предприятиям. Вот э, эта практика, она уйдет в прошлое, или это настолько лоббируется, что от этого не уйдешь? Пока от этого уйти э, было сложно. Э, но когда вас обстоятельства зажимают в угол, э, хотите, не хотите, вы будете принимать те решения, которые нужно принимать. Безусловно, и эти расходы нужно пересматривать. Но, как по мне, я бы начал все-таки с госаппарата. У нас все реформы сокращения госаппарата приводили к тому, что сокращали наиболее дееспособный персонал в центральных органах власти. Их не так много, на самом деле, этих людей, которые там работают, но сокращают почему-то постоянно них. А кого нужно сократить? У нас 62 тысячи налоговиков в стране. Представляете, 62 тысячи. У нас почти 200 тысяч армии, 250 тысяч милиции. Зачем? Мы готовимся к войне, мы готовимся к каким-то бунтам. Есть кого сокращать. А так называемых чиновников или госслужащих на местном уровне невероятное количество. На самом деле у нас огромное количество функций регуляторных, которые совершенно не нужны. Посмотрите, даже простые вещи взять справку в БТИ на самом деле простая вещь, взять справку, да, распечатать с компьютера. Невозможно. Ну невозможно. И там огромное количество людей сидят и кормятся на это. Так как вот Валентина Семенюк сказала, что на стране там власть трех Б. Там буржуи, бюрократы и бандиты. Да, вот сейчас вот мы прошлись там по бюрократам. Она долго была власть. Интересно, к кому она себя относит? Может быть, будет у нас в гостях, спросим. Вот, ну хорошо, вот если мы говорим действительно вопрос внешних рынков, вот, ну если вернемся все-таки уже к таким более проблемам финансовым, внешние рынки действительно нас закрыты. То есть сейчас Украина напоминает где-то Беларусь. Вот к чему пришла Беларусь, да, которая там уже там и невъездные у них там политики многие, там и, ну и в целом там вопрос большой насчет диалога. Беларусь обратилась к России и начала и продавать имущество фактически. Я вижу, что Украина тоже реальный кандидат вот на такую модель. И вот этот вариант, вот к чему он реально приведет, я так вижу, что не только министр финансов не будет иметь реальных полномочий, а и в целом кабмин будет действительно уже подчиняться каким-то там идеям из России. Я очень надеюсь, что этого не произойдет, потому что я думаю, для многих людей станет очень актуальным вопрос целесообразности пребывания в такой стране, и люди тогда для себя будут принимать решения: либо выезжать из этой страны и искать лучших возможностей для применения своих знаний умений, либо кардинально менять власть в этой стране. Другого вывода не будет. Я не думаю, что люди могут бесконечное количество времени терпеть мы уже в одной из прошлых наших передач упоминали этот момент, что Украина находится на третьем месте в мире по количеству заявок на грин карт в Америку. То есть, грубо говоря, там больше нас только две страны, и в принципе более миллиона украинцев семьями готовы вот хоть сейчас уехать со страны, если они получат эту грин карту. Может быть, у нас есть некие надежды. Вот в Бельгии был очень показательный пример. Там тоже были фискальные проблемы. Правительство обратилось к населению по размещению долга внутреннего. И население поддержало эту инициативу и дало денег даже намного больше, чем просили. Как вы считаете, в Украине это реально? Однозначно нет. По одной простой причине. Население не верит этой власти. Население не верит, что эта власть эффективно использует эти деньги. После того количества, в том числе журналистских расследований, коррупционных действиях нынешних чиновников, я думаю, что никто и копейки не достанет. Ну, банально, вы могли бы помочь стране и проинвестировать в нее свои деньги. Но когда вы практически на 100% уверены, что значительная часть этих денег будет банально украдена, но вы никогда не отдадите эти деньги. Да, скорее задумайтесь о том, как не платить там, те же налоги да, и так далее. А что Украине вообще нужно сделать, чтобы вернуть доверие Запада? Чтобы тот же МВФ нам дал кредит, либо там еще какие-то международные институции? Запад четко сформулировал э, свое отношение господа, мы готовы с вами работать, но только после того, когда прекратятся в Украине политические репрессии. В том числе заявление было зам главы Госдепа, что пока есть в Украине политические репрессии, Соединенные Штаты не поддержат, а у них достаточно большое количество голосов в Совете директоров, решение о предоставлении финансирования Украины. Я думаю, что только украинская власть осознает, что проблем на самом деле значительно больше, чем э, им кажется, они э, будут стоять перед дилеммой либо идти в банкротство страны, э, либо все-таки на самом деле прекратить экономические и политические репрессии в стране. Другого выхода нет. Ну да, ну, хорошо, будем надеяться, что так оно и произойдет. Будем надеяться. Вот, э, ну что ж, подводя итог, мы пришли к выводу, что несмотря на назначение новых лиц, Фактически украинские финансы, украинская экономика ⁇ это вопрос как раз не экономический, а скорее политический. Очень много зависит от политики, очень много зависит от того, чего хотят действующая власть. А кандидатура министра финансов, к сожалению, в данной ситуации не так важна.